Вот, отлетел нож и сломался фартук, который вовнутрь вставляется в эти прорези. Вот из пластины я вырезал полоску, прикрутил ее на болты, а нож сделал из измельчителя веток. Можно и даже сделать его из ножей ледобора. Думаю, будет резать и прослужит долго. Новый покупать не хочу, потому что пластик, где крепится нож, там все такое хилое, и это ненадолго. Вот, как-то так.